Подписание соглашения об ассоциации не означает уже автоматически, что называется, нас уже готовы принимать Европейский союз. Ни в коем случае это разные э, процессы. Э, поэтому я бы ни в коем случае не останавливал э, все процессы интеграции э, в таможенный союз, а мы можем говорить о том, что мы можем работать по формуле 3 плюс 1 э, с таможенным союзом. И, и более того, я бы и на этом не останавливался. Я считаю, что мы можем достаточно серьезно работать по расширению нашего сотрудничества прежде всего с странами Востока, с Китаем, с Индией. То есть, вырабатывать такую очень прагматичную политику для Украины, прежде всего там, где наш есть экономический а интерес. Тогда, позвольте, вот я вам... Вам и всем зрителям предоставлю вниманию цитату Штефана Фюля, Еврокомиссар по расширению, который как раз говорил на тему зоны свободной торговли и таможенного союза. И вот что он сказал. Зрозуміло, що приєднання України до будь-якої структури, яка передбачає передачу можливості встановлювати тарифи і передавати торговельну політику над національним органом, буде означати, що Україна більше не здатна реалізувати угоду про зону вільної торгівлі з ЄС Штефан Фюле, єврокомісар з питань розширення європейської політики. Сусідства, Як ви інтерпретуєте ці слова? Ви знаєте. Е... мы имеем и однозначно мы будем говорить о том, что прежде всего мы будем ориентироваться на э, Евросоюз. Почему? Э, потому что рынок э, намного больше. Рынок где-то в 7 раз э, больше и э, интереснее нашей экономики. Но э, с другой стороны, э, там где находится таможенный союз, там традиционно находятся интересы наших производителей. И я бы ни в коем случае не ставил какие-то э, преграды. Э, поэтому я и говорю, что не вступление не автоможенный союз, а выработка формулы 3 плюс 1. максимально возможная интеграция, которая не прекращает нашей интеграции в Европейский Союз.